Так, ребята, всем привет! Сегодня поговорим о моддинге механической клавиатуры. Это клавиатура из прошлого видео Redragon FIS K617. И, в общем-то, сегодня я вам расскажу, как ее прокачать. Как сделать так, чтобы она звучала намного приятнее, чем в стоке. Так, что нам для этого потребуется? Первое — это такой вот бумажный скотч. Вот продается, в принципе, в любом строительном магазине. Далее пулер для снятия свитчей, пулер для снятия кейкапов, кисточка для смазки свитчей, ну и отвертка для разбора клавиатуры. Для начала нам нужно снять все кейкапы. Снимаем кейкапы и продолжаем. Итак, после того, как сняли все кейкапы, советую, кстати, вам складывать их в том же порядке. Когда будем собирать все обратно, будет легче все собрать, поставить их на место. В общем, сняли все кейкапы. Далее нам потребуется снять все свитчи и стабилизаторы. Тут всего 4-5 стабилизаторов, остальное все свитчи. Снимаем свитчи и далее продолжим. Хочу еще показать, как снимать свитч. Возможно, кто-то не знает. То есть вот свитч, который мы будем снимать. Нам нужно взять пулер для свитчей. Если у вас пулера нет, то можно использовать что-то подобное. Там некоторые используют там нож, там, не знаю, там отверточки маленькие, плоские. Ну, в общем, сама суть. Нам нужно вот так вот, наверное, покажу. С вот этих сторон, снизу и сверху, завести 2 вот этих усика. И немного нажать. То есть вы нажимаете и, соответственно, тянете вверх. Итак, после того, как сняли все свитчи, их, в принципе, можно в любом порядке обратно ставить. Это не имеет никакого значения. Далее нам нужно снять стабилизаторы. Стабилизаторы, опять же, снимаются не очень таки сложно. Просто берете и, в общем, вам нужно, сейчас покажу, поддеть вот этот усик. То есть, точнее, не поддеть, а как бы надавить на него и поднять таким вот образом вверх. Так же самое и с этой стороны, и все. В принципе, стабилизатор снят. Просто его высовываете, достаете, и все. Снимаем стабилизаторы и продолжаем. Итак, все кейкапы сняты, свитчи сняты, стабилизаторы сняты. Теперь можно разбирать корпус клавиатуры. Нам нужно открутить все вот эти винтики. И далее просто разобрать корпус. То есть отсоединить вот эту белую часть от нижней части. Приступаем. Итак, верхняя часть снята. То есть вот должно получиться вот так. То есть снимаю верхнюю часть. Далее нам нужно достать вот эту плату. Достается она опять же легко, просто переворачивать клавиатуру, да, в принципе, и все. Так, смотрим, что у нас здесь. Также забыл сказать, что нам понадобится шумоизоляция. Хотя это уже на ваше усмотрение, но я все-таки решил еще и шумку приложить.
В общем, вот так вот проложена шумоизоляция. Ссылку, если нужно, на шумку я в описании оставлю. Брал ее на Озоне. По-моему, рублей 400 она стоила. Также можно заказать на Алике, но и телом она будет сколько там, месяц, полтора-два. В принципе. Ну, на Озоне она там 3-4 дня и пришла. Толщина шумоизоляции примерно, ну сколько? Миллиметра, может, 3-5. Там в описании, в принципе, написано. Шумоизоляции хватает на 2 таких клавиатуры. То есть вот такой форм-фактор. У меня еще, то есть, половина осталась шумоизоляции. В общем, прокладываем шумоизоляцию. Я лично нарезал кусочки и проклеивал их. Шумоизоляция, кстати, очень хорошо приклеивается, и лучше как бы точно, если будете вырезать кусочки, то точно, максимально точно вырезать и наклеивать. Просто потом ее отодрать уже будет сложновато. В общем, проклеиваем шумоизоляцию примерно таким образом. Вот также под разъемы тут не забываем. И далее нам нужно на плату, то есть вот, она у вас была вот так вот стояла, да, с обратной стороны нужно наклеить скотч бумажный. То есть берете и полосками этот скотч, который я вам показывал, наклеиваете. Для чего это все нужно? Шумоизоляция прикладывается для того, чтобы уменьшить, убрать пустое место в корпусе. То есть тут его очень много получается, и звук такой как бы не приглушенный, не тихий, а такой громкий. То есть все звуки от клавиш отдаются в корпус, и получается неприятный такой звук. Наклеивать на плате скотч бумажный, это уже по вашему усмотрению. Я честно наклеил, чтобы, то есть я когда проклеил шумку, положил плату, у меня оставался буквально там миллиметр, чуть меньше оставалось свободного места еще. Я наклеил скотч бумажный, и как раз таки тут, в принципе, свободного места уже так-то и нет. Вот. В общем, проклеиваем шумоизоляцию. По желанию наклеиваем скотч бумажный на плату с обратной стороны, не забываем. Также не забываем проделать отверстия под вот эти стойки, куда закручиваются винтики. И в принципе все. Далее, также по желанию, я честно ради эксперимента это сделал, на стабилизаторах, то есть куда ставятся стабилизаторы, да, то есть это вот такие вот места будут, к примеру, Backspace, Shift. Сюда можно наклеить также бумажный скотч для того, чтобы шум от стабилизаторов, когда стабилизатор переходит в нижнее положение, то есть когда вы нажимаете клавишу, чтобы он ударялся не об плату, а об скотч как раз таки. Хотя это так, ради эксперимента, чисто мне кажется, на это время тратить, можно и не тратить, в принципе, на это время. И это ради эксперимента сделал. Вот. Вот тут отверстия под свитчи делать никакие не надо, в принципе. Вот так вот. В общем, прокладываем шумку, наклеиваем бумажный скотч с обратной стороны. И в принципе все. Далее продолжим. Итак, ребята, еще забыл сказать, нам прежде чем все собрать, нам нужно взять вот эту белую плату, ну, точнее не плату, а белую часть корпуса вот эту, и в места, куда крепятся стабилизаторы, вот в эти места
в эти места. Вот в эти места наклеить. Наклеить вот так вот вокруг кусочек бумажного скотча. То есть именно не с вот этой стороны, где такой вырез, а именно снизу вот тут. С двух сторон. То есть на всех стабилизаторах с двух сторон вот тут, вот тут, вот тут. В общем, наклеиваем, и дальше я вам расскажу, зачем это надо было, зачем это делать. Так, то есть у вас должно получиться примерно, не знаю, если будет видно, наверное, видно не будет, но, блин. В общем, у вас с вот этой стороны, видите, кусочек скотча я наклеил, то есть тут вот так, вот так, вот так, вот так вокруг, и, соответственно, вот тут, вот он выходит. То есть вам нужно вот так вот проклеить. Так же самое с вот этой стороны. Для чего это нужно? Когда вы ставите стабилизатор, лично в этой клавиатуре у меня было несколько, и в них стабилизаторы в своих посадочных местах шатались. То есть, ну, и, соответственно, от этого звук, опять же, звук не тот. То есть, когда вы наклеиваете тот же бумажный скотч сюда, то есть вы, получается, уплотняете посадочное место стабилизатора, и он уже, в принципе, не шатается, не издает каких-то звуков, когда вы нажимаете на клавишу. Вот, в принципе, для чего это нужно. Тоже такой, как бы, плюс к моддингу. Вот. В общем, проклеиваем так на всех стабилизаторах и продолжаем. Итак, после того, как проклеили, вот тут видно сейчас, скотч бумажный в посадочные места стабилизаторов, собираем клавиатуру, то есть вот эту вот планочку, верхнюю часть собираем. Советую, кстати, наклеивать лично у меня скотч, честно не знаю, точно тут может миллиметр. Может, полмиллиметра, скорее всего, толщина этого скотча бумажного. Сейчас советую, в 2 слоя наклеивать. То есть так прям плотнее сидят стабилизаторы. Вот сейчас, к примеру, вставляем стабилизатор. Одной рукой. Неудобно, блин. В общем, вставили стабилизатор, и теперь, то есть он вообще не шатается. То есть нету такого, вообще люфта нет. То есть изначально тут такой небольшой люфт. То есть вот для чего мы это сделали, в принципе. Так, а далее мы приступаем к самому, наверное, не сказать бы, что сложному, к самому трудоемкому. То есть нам нужно разобрать каждый свитч и промазать его. А свечей у нас тут, по-моему, 60, сколько? 61 или 62 свитча. Они у меня уже, в принципе, смазаны. Я вам на одном продемонстрирую, как разобрать, что смазывать. И, в принципе, все. Также показываю вам вот этот свитч, не смазанный. То есть обычный комплектный свитч, он идет в комплекте с клавиатурой. То есть там примерно, по-моему, 5 свитчей дополнительных идет. Послушаем, как он звучит. А теперь вот этот смазанный свитч. То есть различие большое. Итак, показываю, как разбирать свитч без прибора, то есть
есть прибор для разбора свечей. Такая пластмассовая штучка продается на Алиэкспресс. У меня ее нету. И в принципе я буду разбирать при помощи обычного ножика. Вы можете использовать что угодно. Главное, чтобы это было тоненькое, острое. И в принципе вот так вот. То есть наша задача вот эту прозрачную защелку пластиковую отстегнуть с одной стороны и, соответственно, где фокус? Ой, блин. И, соответственно, с другой стороны. То есть поддеваем. Конечно, все-таки советую вам использовать специальный прибор, дабы не повредить свич. В общем, вот так вот с одной стороны отщелкнули. И придерживая эту сторону, пытаемся отстегнуть с другой стороны. То есть, если вы разбираете первый раз, это будет сложновато, но все же. В общем, суть я вам рассказал, объяснил. Сейчас я его разберу, потому что неудобно одной рукой разбирать. В принципе, и дальше продолжим. Так, вот вы разобрали свич. То есть у вас что получается? Верхняя прозрачная часть. Да, что с фокусом? Верхняя вот такая прозрачная часть. Такой вот. Еще такая пластиковая часть. Красная. Пружинка. И нижняя часть свеча. Вот, в принципе, и все. Итак, что нам нужно промазать? Берем смазку. Желательно не в большом количестве, то есть в меру. Нам нужно промазать вот эту металлическую часть внутри. Также тут есть такие дорожки. Блин, фокус. Конечно. Сейчас может приблизить. Тут есть такие дорожки. В общем, блин, как показать. Есть, в общем, такие... Ой. В общем, думаю, вы поняли. Две дорожки, такие вот по бокам. Внутри них промазываем. Также промазываем вот этот вот внутри, вот этот вот, как его, блин, называть? Круглую вот эту вот часть углубления. Также промазываем вокруг. И металлическую часть вот эту. Это нижняя часть корпуса. Далее промазываем, опять же, все в небольшом количестве. С двух сторон промазываем. Ну, фокус, блин. Извиняюсь, ребята, за фокус. Промазываем красную часть с двух сторон, опять же. То есть, вот. Тут такие еще выступы есть. Как раз таки эти выступы попадают на... Точнее, не попадают, а ходят по дорожке, про которые я вам рассказывал. Опять же, с двух сторон их промазываем. И промазываем вот эту часть. Красный такой, как его, блин, назвать? Красную часть такую. Все в небольшом количестве, умеренно как бы. Ну и также можно промазать пружинку.
вот эту. Тоже в небольшом таком количестве. Много смазки, ребят, не надо. В общем, после того, как все промазали, собираем свич. Как собирается свич? Берете нижнюю часть, берете пружинку. Нижняя часть, пружинка. Вставляете пружинку в свое место. Это как раз таки вот этот нижний выступ закругленный. Берете красную пластмассовую штучку вот эту и вставляете ее в пружинку. Опять же вот этим красным выступом. Именно стороной, сейчас, именно стороной, где, что с фокусом, именно стороной, где вот такие вот усики. Вот этими усиками к металлической части вставляете. Вот, то есть видно. Вставили и сверху закрываете крышечкой. Этой верхней частью именно вот так вот. То есть вот этот вырез должен смотреть, грубо говоря, назад от металлической части. Вставляете. Ставили, то есть вот так вот. И, соответственно, защелкиваете. И все, в принципе, свич собран. Вот так вот. И так вам нужно будет проделать со всеми свечами. У меня, честно, на это ушло примерно часа полтора-два, наверное. Только на смазку свечей. А еще нужно клавиатуру собрать. И, ну, в общем, часа, наверное, 3-3,5 у меня ушло на весь моддинг данной клавиатуры. Вот так вот. В общем, смазываем свитчи. Далее я вам покажу, что делать со стабилизаторами. Итак, далее стабилизаторы. Что мы делаем с ними? Нам их также нужно смазать. То есть для начала разбираем стабилизаторы. Как они разбираются? В общем, берете и просто как бы вот эту железную часть металлическую с одной стороны вверх отщелкиваете и с другой. И просто вытаскиваете. Все, то есть у вас вот эта железная планочка и два пластмассовых сами стабилизаторы. Так, что нам нужно сделать? Это тоже такое немного муторное дело со стабилизаторами. То есть нам, сейчас покажу, во-первых, их нужно смазать. Блин. Смазываем внутреннюю часть, то есть это внутри
и по бокам. А также смазываем внутри в корпусе. И да, в принципе, все. Ну, дополнительно еще можно промазать вот эту часть на металлической планке, вот этой, с двух сторон. И, в принципе, все. Так, опять же, каждый стабилизатор промазываем и, в принципе, все. Итак, ребята, в принципе, вот такое видео получилось об моддинге данной клавиатуры. В принципе, такое видео получилось. Всем спасибо за просмотр. Оставляйте комментарии, делитесь своим мнением. Там скидывайте свои видео, что у вас получилось с данной клавиатурой. Вот. В общем, всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.